Всем привет, ребята! Это вторая серия, моя как делал кораблики, вот. Это вторая серия. Всем привет! Вы на канале Matvico.coms. И мы сегодня будем делать самолет из бумаги. Если что, я это делаю с помощью селфи-палки. Я могу вас вот так вот взять. Вот. Поставить еще вот так могу. Ну, короче, мы начинаем делать. Берем вот так вот. Сложим. Так вот. И вот чуть ниже. Вот так вот. Раскладываем. Вот. Потом складываем вот так вот. По полоске. У меня тут плохо видно полоску, а у вас хорошо, потому что у вас чистый лист. И можно только делать из листа А4. Потом делаем вот так вот. Сгинаем. Вы упали. Извиняюсь. Извиняюсь. А сани не зужи. Ну хорошо летает. А, это не оса, это муха. Только большая какая-то муха. Или это не муха. Ну, короче, мы продолжаем. Теперь поворачиваем. Берем кончик. Так вот. Ну, короче, можно Ну, короче, не поворачиваем. Ставим вот так вот. Сгинаем. Потом делаем, как мы делали все сначала. Так, ложим еще раз. Вот так вот. Осторожненько. Потом вот этот маленький кончик слаживаем. Вот так вот. Таким вот способом. Я не знаю, вам видно или нет, но я стараюсь как могу. Так, что там дальше? Потом поворачиваем. Держим этот кончик. Можно еще большим пальцем. Ну, лучше просто хорошо сделать. Вот так вот пережать. Поворачиваем. Делаем. Вот так вот. На этот вот. Надо, чтобы было вот так вот ровненько. Вот так вот. Да блин. Надо снять хорошее видео, а не такое. Потом берем вот так вот. Слаживаем. Вот такой вот кончик, вот так вот. Потом назад, потом поворачиваем и делаем так же. Делаем вот так. Так, у меня он чуть-чуть помялся. Ничего. Все. Так, или не все. Угу. Угу. Так. Хорошенько вот так вот. Потом еще раз делаем с другой стороны.
потом вот так вот делаем. И все, у нас получился такой самолет. Ну, я бы так сказал, лучше вот тут вот клеем намазать и приклеить. Он так будет хорошо летать. Но мы пока-то так попробуем. Секунду. Я вас возьму. Покажу, как он летает. Я даже сам не знаю, как он летает. Я его только сделал. Так, мне неудобнее с этой рукой кидать. Ой, летает хорошо, но только не очень. Мне, как говорил, надо заклеить, и будет хорошо летать. Вот. У нас получился вот такой вот самолетик. И не забывайте тут приклеить. Ну и всем пока-пока. Вы были на канале Матвейчик.ком. Всем пока-пока.